вами Кибербайк, и у нас GT практически в сборе. Осталось только поставить цель. Сейчас мы ее поставим. Четкий, крутой, наставный. Потом открыли шток немножко и все доведем до ума. Ну, в принципе, сборка завершена. Вот такой вот GT с такими вот колесами. Трещоточка. Тормоза работают идеально. Тормоза. Байк получился крутой. Так что следите за новостями. С вами Кибербайк и Тайгер. Всем пока.